Я был деканом 10 лет и стал деканом после двух своих великолепных учителей. Это Слав Славович Шиловский и Дмитрий Георгиевич Лавров. Я им бесконечно благодарен за тот опыт, который мне передали. Но я бы хотел сказать, как меня сделали деканом. Я был заместителем Дмитрия Георгиевича, и когда Дмитрий Георгиевич стал директором института, ему стало трудно быть руководителем таких организаций. И стал вопрос о выборе декана. Но после Дмитрия Георгиевича, который был крупнейшим специалистом и в химии, и в биологии, было очень трудно найти такого же человека. Если берешь химика, биологи могут быть недовольны, если берешь биолога, химики недовольны. А выбор пал на меня, потому что я кончал физтех и не знал ни химии, ни биологии. И поэтому ученому совету Фен удалось избрать самого безграмотного декана за всю свою историю. И я только доволен тем, что мне не удалось уронить слишком низко уровень образования наших